Предложить свои инициативы и проекты или воспользоваться практикой Ингушетии. С такой задачей представители ОСИ официально посетили наш край. Конкретно на этом круглом столе обсуждают вопрос занятости населения и подготовки кадров. В Ингушетии за последние несколько лет запустили ряд крупных инвестпроектов, но их руководство после открытия столкнулось с проблемой нехватки рабочих рук. По всем позициям наблюдается рост, и это говорит о том, что правильная инвестиционная политика есть, но есть очень много проблем с кадрами. Проблем с кадрами именно специалистов узкого профиля, даже технологи привлекаются из других городов. У нас нет технологов. И нам в этом плане мы нуждаемся в подготовке специальных кадров. И сегодняшний наш круглый стол посвящен как раз проблемам занятости и подготовке кадров республики. С проблемой нехватки рабочей силы столкнулись такие крупные предприятия, как птицекомплекс «Южный», швейная и обувная фабрики. Руководители этих инвестпроектов вносят свои предложения, как решить вопрос. Нужно со школы дать определиться детям, кем они хотят быть, и более тщательно продумывать программы поддержки, считают предприниматели. Много программ по переподготовке кадров, думаю, в среднепоследних вещей будет еще больше. Хотелось бы как-то это тоже, чтобы было приближено непосредственно к работодателю. Если государство тратит деньги, выделяет деньги на переподготовку специалистов, на подготовку специалистов, может быть, как-то это более тесно непосредственно с теми предприятиями, которые нужны эти специалисты. Надо начинать не с проблемы, а с ее зачатка. Как Петр Первый делал, он отправлял людей учиться за границу, которые потом приезжали, создавали рабочие предприятия, которые работали в Москве. То же самое надо делать здесь. Надо брать людей, которые хотят учиться, отправлять в другие регионы, соответственно, в те вузы или в те профильные колледжи, которые могут здесь чем-то помочь рабочей силой улучшить. То же самое алюминиевое производство, птицеводство, швейная фабрика наша, обувная фабрика, потому что проблема с рабочей силой очень большая. Сейчас на швейной фабрике у нас 700 рабочих мест, из которых на данный момент заняты всего лишь порядка 70-80 человек. Мне кажется, этот кейс, который мы сегодня обсуждаем, разрыв существующих на рынке труда. И какой уровень безработицы, называются цифры практически. То есть 80% персонала у вас не закрыто трудовым ресурсом. Но здесь вопрос, еще раз повторюсь, то, что мы уже обсуждали, это вопрос не количества, а в том числе владения компетенциями, которые существуют. Цифровой портал «Атлас удаленных профессий», где бизнес получит быстрый доступ к квалифицированным кадрам, а специалисты – возможность дополнительного заработка или полноценную удаленную работу. Академия ПСБ для подготовки профессиональных кадров для предприятий оборонно-промышленного комплекса, предоставление военнослужащим и работникам ОПК дополнительных возможностей обучения. Проект «Фабрика предпринимательства». На совещании было представлено ряд инициатив и проектов, которые помогут решить вопрос занятости населения и переподготовки кадров. Все наши программы держатся на нескольких основных элементах. Первое – это практико-ориентированное обучение, только развитие собственного проекта является целью образовательной программы у всех категорий граждан. Второе – это обучают действующие эксперты и предприниматели. И третье – это программа наставничества. У нас у каждого участника программы закрепляется его наставник, который позволяет повысить конверсию в результат. Также в рамках совещания состоялось подписание 2 соглашений. Финансовый дом Тасним и региональное отделение деловой России на бумаге закрепили с проектом ОСИ «Открыто для всех» намерение о сотрудничестве. Задача проекта – формирование инклюзивного сообщества и организация доступной среды для людей с ОВЗ в социальную и экономическую жизнь. Муслим Ганиев, Асхаб Белакиев, Новости 24.